Хай всем, с вами Сивак был Семья, и сегодня я вам покажу, как сделать такой красивый камин. Вот нажимаешь на рычаг, заводится огонь, а потом можно ее выключить. Схема такая несложная, вот она и все. Сейчас покажу, как она делается. Недалеко отсюда, вот. Короче, берем, ломаем тут 3 блока. Давайте отсюда. Ставим туда липкий поршень, сюда адский камень. Потом, что нам нужно? Делаем вот такую стену, как будто стена камина. Ставим вот сюда рычаг. Открываем железо. Ты пошел. Вот. Что теперь самое интересное, ставим тут 2 блока, по ним редстоун. Я, честно говоря, не знаю, почему у меня вот так выглядит. Потом ставим вот сюда камень, берем раздатчик, ставим ее вот так, в нее кидаем огненный шар. Чем больше, тем лучше. Лучше посередине. Вот. Поставить. Теперь нам нужно, чтобы редстоун попал на вот раздатчик. Теперь мы ставим такой блок, кликаем по блоку редстоуна, и вот все. Теперь ломаем вот тут. Тут нужно поставить редстоун, а тут нам нужно поставить факел красный. Для этого нажимаем вот сюда, и она автоматически попадает сюда. Теперь эту часть можно закрыть, кому как. Можно ее закрыть, чтобы красиво было. Вот так, интересная вещь получается. Вот. Сейчас быстро закроем. Я же показывал, какая там схема и какая тут. Тут уже реально можно закрыть. Подходим к нашему камину. Можно делать только на домах. То есть нажимаем на рычаг. Как видим, огонь горит, пламя. Нажимаем опять на рычаг, она отходит. Вот так. Такая интересная вещь. Как я показывал, что типа этого. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. До свидания. Ставьте лайки вверх. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому нет, ставьте дизлайки. Пока.